Кстати, ребята, вот эта печь сложена на пустотелом кирпиче, вот таком кирпиче. И при этом она сложена еще и на цементной смеси. И вот за 40 лет с этой печью ничего не стало. Но я вам говорю о том, что на пустотелом кирпиче складывать печи нельзя. В противопожарной норме четко указано, что корпус печи должен быть сложен из полнотелого керамического кирпича. Не из какого другого, не из силикатного, не из пустотелого, а именно из полнотелого керамического кирпича. Только так вы можете гарантировать спокойствие себе и заказчику печи. Потому что если вы сделали все ровно по противопожарной норме, то можете быть уверенными, что эта печь безопасна. Если противопожарная норма нарушена, то тогда придется спать и ворочаться. И помнить о том, что где-то там что-то сделано неправильно. И если коснись что, вам за это придется отвечать.